Гуччи, что хочешь возле каминчика? Погреться, тут тепленько в зиму. Не погреешься ты тут, не дам. Что облизываешь? Облизун, иди тут. Облизун. Иди сюда, Лизуня, сейчас пойдет туда. Вместо тебя, как всегда. Пойду присажу. Иди ты. До свидания. Ну, с подругой вместе на камин. Место освободилось. Эй, Гуччи, я ж тебе говорила, что ты не будешь греться. Это же мое место. Что ты присел себе на мое место, а? Только я ждал, чтобы ты ушла. Все, собака кайфует. Эх, ладно, Гуччи, давай вместе погреемся, нет? Не вместе? Иди сюда.